С недавнего времени наша организация является контактной группой в Украине Transparency International, международной организации по борьбе с коррупцией. Вот. И с недавнего времени наша организация начала выпуск такого антикоррупционного бюллетеня информационного, вот, который сейчас вы можете видеть на экране, его внешний вид этого бюллетеня. Вот. Он был разработан нами как бы собственноручно, вот, э, сформирован дизайн, э, рубрики, наполнение его, э, ну, функциональные возможности, это все как бы собственное, разработки организации без привлечения э, сторонних специалистов, скажем так. Э, ну, от, об этом бюллетене э, я сегодня хотел рассказать вам, э, как он делался. Э, какой последовательности можно сказать, и какие программные продукты и IT-технологии в нем использовались. Ну, сейчас пока можно ознакомиться немножко с внешним видом. Хочу немного рассказать о том, что, ну, как бы, об истории его создания. Было несколько вариантов создания, либо это будет PDF-ный вариант, который мы рассылаем на e-mail э, подписчикам, либо это будет э, э, полноценный сайт. Но в итоге мы сошлись на мнение, что это должна быть какая-нибудь интернет-страничка, простенькая, простенькая в дизайне, несложное в управлении. И начали создание э, бюллетеня. Ну, то есть дизайн в фотошопе, программа, я думаю, всем знакомая, Если можно, я буду дальше прилистывать. Код, программный код бюллетеня был написан на HTML, CSS и PHP. Без использования CMS, то есть все коды как бы тоже собственные. Далее эти все коды вместе с графикой, с графическими были загружены на наш э, сайт в отдельную папочку э, с, с помощью программы. Вот. Далее мы создали с помощью э, Google Group э, такого сервиса рассылку нашу, то есть куда люди могут подписаться на наши электронные передели. Вот. И мы здесь публикуем как бы, бюллетень ежемесячный, и мы здесь как бы, даем анонс нашего бюллетеня. Также наш бюллетень анонсируется в социальных сетях ВКонтакте и Facebook. Ну, пример нашей странички ВКонтакте, где мы публикуем очередной выпуск, анонсируем очередной выпуск нашего бюллетеня. Также для пиара бюллетеня... Мы в программе Microsoft Word создали ну, такой вот буклетик, который мы раздаем на наших мероприятиях, которые проходят не онлайн, ну, людям в руки, скажем так. Также иногда анонсируем на ресурсном центре в и вообще-то простер на таких сайтах наших, в выпусках, перетениях или спецвыпусках. Ну, дополнительные сервисы, которые мы использовали в бюллетене, сайт poldedi.com, который позволяет проводить онлайн анкетирование, опросы, общественного мнения. Ну, это уже опрос был за 8 выпуска бюллетеня, он уже закрыт. Используем также сервис YouTube для публикации видео в нашей бюллетене. также подключен был подключен был BB-Clone и используем также google analytics для прослеживания статистики просмотров нашего бюллетеня. с недавнего времени была создана как бы административная часть сайта уже как бы переход такой небольшой к Management -man system вот с возможностью визуального редактирования страниц. Ну это те программ, программные продукты, которые были использованы при создании и распространении нашего бюллетеня. Но no плюс это обычный блокнот, в принципе, немного расширенный, чем стандартный от Microsoft. Adobe Photoshop для дизайна, Word для рекламных буклетов, Excel для круговых диаграмм. Ну и другие. Но ну, это те веб-ресурсы, сайты, которыми мы пользовались или продолжаем пользоваться для поддержки нашего бюллетеня. Наш сайт организации, на базе которого расположен наш бюллетень. Информационные сайты, поисковые системы. Ну, это наш адрес, по которому вы можете найти этот бюллетень. И спасибо за внимание.